Я пытаюсь сходить в туалет, но моя мама снова меня снимает. Мать, прошу тебя, не мешай мне срать. Я не могу сосредоточиться. Ты мне очень сейчас мешаешь. Ну не смотри, ну не смотри, я тебя прошу. Тогда я к тебе сейчас повернусь. Увидишь все своими глазами, поняла? Или пойду к тебе в комнату насру.